Поздравления принимают Рушлевич Эдвард Иванович и Валентина Ивановна. С 45-й годовщиной свадьбы поздравляют дочери Наташа, Инна, Татьяна и их семьи. Дорогие наши любимые родители, желаем вам, наши родные, долголетия, взаимной любви, взаимопонимания и благополучия, крепкого здоровья, жизненных сил и оптимизма. Будьте, как всегда, жизнерадостными, бодрыми и позитивными. Наши славные родные, лучшие на свете, с вами нам всегда уютно и тепло. И сегодня собрались все ваши внуки, дети, чтобы отпраздновать сапфировую свадьбу на все 100. Пусть улыбается всегда, родные наши, вам судьба. Всегда пусть будут рядом родные и друзья. Пускай тихонько, не спеша идут года, пусть будет только радость, печали и пусть не будет никогда. Прозвучали аккорды венчальные, перед вами дорога одна. Среди бурь или испытания пусть не гаснет любви звезда. Мы желаем, желаем вам счастья, много радостных солнечных дней. Пусть хранит вас Господь от ненастья. Украшает ваш праздник сегодня. Берегите всегда ту святую любовь, что дана вам по воле Бога. Берегите любовь. Белоснежное платье.